ріг, по-первых, красивое место. Чем? Своим зеленью, своими роскошными растениями, куда не идешь, у нас действительно это прекрасно. Своими людьми, своим черноземом, наконец. Я люблю свой город за то, что люди хорошие, чистый город у нас, намного чище остальных, так как я поездила по другим городам. Инфраструктура хорошая у нас здесь, вот. Мэр города старается для благоустройства города. Дороги у нас хорошие, по сравнению с Днепропетровском, то у нас они широкие, пробок нету. За то, что у меня есть здесь работа, и я живу здесь со своей семьей и за это и люблю. Хороший город. Мне нравится в нем жить. Потому что он такой красивый, хороший. Мы его очень обожаем. Он не похож на все остальные. Здесь много, очень много интересного. Я люблю свой город, потому что в нем очень, ну, очень хорошие люди. Они добрые и отзывчивые. И очень много парков. Это родной город. Мы выросли здесь. И не хочется никуда в какой-то другой так съездить, а жить, жить только здесь. Я гость, я совсем издалека. Да. Вышли на экскурсию посмотреть город. Востя, скажите, какие у вас впечатления вообще в городе? Ну, ну пока очень хороший, хороший. Чистый, хороший, приятный город. А люди как? О, вообще супер. Пускай это не областной центр, но всегда приятно пройтись, всех так чистенько, красивенько. Я его люблю, потому что я здесь родился красивая природа, и вообще я его люблю. Не знаю, я с 60 -го года живу в этом городе и люблю его. Вот если где-то буду, например, а потом как-то приеду, ну все, родное, каждая улица, каждое все. Потому что в нем живут хорошие люди, много деревьев и свежий воздух. Я люблю город и все, и все, что в нем есть.